В 2020 году мне посчастливилось побывать в самом сердце Сибири, в Хакасии. И мне до сих пор непонятно, почему все путешественники так мало о ней говорят. Первым делом меня поразила природа. Это сопки, горы, рудники белого мрамора, озера, бесконечные еловые леса и родные сердцу березки. Ну и, конечно же, кристально чистый Енисей. Но больше всего, как всегда, меня тронули люди. Простые, настоящие, искренние. Всегда все самое интересное рождается на стыке нескольких культур, как и тут. Все эти годы меня тянуло туда невероятной силой, и будущим летом я все-таки решил туда съездить еще раз. А пока Хакассии привет, а вы подписывайтесь на мой канал, тут я рассказываю о путешествиях.